Было так. На краю леса у самой дороги стояла убогая хижина. В этой маленькой хижине жила одинокая женщина. Она была очень стара и очень бедна. Для того, чтобы прокормиться, собирала хворост, вязала его в вязанки и продавала людям, которые жили далеко от леса. Не было у нее ни детей, ни внуков, не было никого, кто мог бы защитить старушку. А лес-то велик, мало ли что может случиться, мало ли кто придет среди темной ночи. Поэтому с вечера пораньше запирала она крепко-накрепко и дверь, и окошки. Однажды ночью разразилась гроза. Старый домишко дрожал от раскатов грома. Проливной дождик барабанил по ветхой кровле. А старушка грелась у очага, прислушиваясь к шуму непогоды. Вдруг слышит, кто-то стучится в дверь. Женщина вздрогнула. Кому быть в такую пору? Тем временем опять постучали, да так сильно, что у старушки затряслись от страха колени. Она подбежала к двери и спросила: «Кто стучит?» Из-за двери раздался громкий мужской голос: «Отопри, я устал, продрог и промок до рубашки». «Но кто вы такой?» «Хосе», — назвал свое имя путник. Но старушка была глуховата и за шумом непогоды не могла расслышать, что ответили ей из-за двери. Старушка переспросила: «Как вас зовут?» Тогда путник, решив, что хотят услышать его полное имя, крикнул как можно громче: «Хосе Мария Андерс Флорес Фернандес де ла Фронтера». О, конечно, и вы, друзья, удивились бы, услышав такое длинное имя. Но в Испании нередко дают человеку не одно, а 3 имени, причем даже у мужчины второе имя может быть женским, а знатные господа к 3 именам прибавляют еще и 2 фамилии – фамилию матери и фамилию отца. Путник же был знатным дворянином и к этим 2 фамилиям прибавил еще название своего родового замка. Правда, так называют себя только горожане. Старушка же, живя постоянно в лесу, уже давно таких длинных имен не слыхала. Итак, путник крикнул: «Хосе Мария Андерс Флорес Фернандес де ла Фронтера». Услышав такую сразу столько имен, старуха насмерть перепугалась. А тут еще грянул гром, и ей показалось, что целый полк ломится в двери ее убогой хижины. И она закричала в ответ: «О, нет, нет! Моя хижина слишком мала, чтобы впустить столько народу. У меня только 2 стула. Посажу Хосе и Марию, куда же сядет Андерс? А посажу Андерса, и Хосе будет в обиде де ла Фронтера. А Фернандес и Флорес, наверное, драчуны да забияки, затеют в хижине потасовку. Куда я денусь, старуха? А ну, ступайте к своей дорогой». И сколько ни стучал путник, не открыл дверей. Пришлось знатному дворянину всю ночь плестись под дождем по грязной дороге.